Друзья, добрый день. И у нас сегодня очередной день X. Знаете, даже маркировку нанесли. Пригласили для испытаний уже в этот раз профессионального летчика-испытателя. Сейчас покажу его, летчика-испытателя. Добрый день, товарищ летчик-испытатель. Прибыл по распоряжению. Так, все, сразу. Вот видно подход. Это вот не Александр, нифига. Этот сразу. Ну как, исправны органы управления? Пока все в порядке. Так. Проверили вертолет на наличие течей? Да. Ну вот, я вижу, все. Течи есть, все в наличии. Борт в масле. Расскажите на сегодня полетное задание. Проба двигателя без отрыва. Проба двигателя без отрыва. На всех режимах. С выходом на взлетный. Серьезный подход. Вот Александр тут вам подготовил специальные приборы. И вот здесь еще. Не забудьте включить перед полетом все АЗС. Все включено. От винта. Давай. Все, взлетаем.
Товарищ испытатель, ну что? Непонятно пока. Скачет он у тебя как-то. Да. Что-то надо где-то подшаманить. То есть на взлетный выходил, а отрываться начинает прыгать вверх-вниз. Нет, ты понимаешь, он почему-то уже заброс температуры идет, когда даже выводишь на обороты, просто на рабочие обороты, когда винт выходит 82%, заброс температуры уже идет. Ну, может, им просто не хватает мощности с одного движка, блин. Ну как, всегда хватало с одного движка, спокойно крутило. Сейчас ее у меня тут датчик температуры посмотрел. Тоже скачет. Другой. У тебя даже что, тормоз несущего винта работает? Только тормоз. А, вот, пожарная бригада, вся в сборе. Вот, Евгений Николаевич, очень отработанный видим жест. Так, лопасть. На отжении лопастью тормози. Давай еще. Стоп, молодец. Ну что, все на сегодня. Нет, сейчас Летчик Стик закончил на сегодня температуры работу. поменять надо. Датчик температуры. А, у тебя сразу и техник. Вань, ты здесь, да? Ми 1,5.